Показываю этот замечательный дом, друзья. Посмотрите, какой шикарный у него фасад. Очень богатая отделка, клинкерный кирпич. Вот такое каленое стекло, большие панорамные алюминиевые окна. С этого дома просто открывается шикарный пейзаж на горы, Олимпийский парк и море. Вот такой классный бассейн с подогреваемой водой. Здесь небольшая зона отдыха. По домам 3,5 сотки. Если вам нужен больше земельный участок, пожалуйста, можем продать смежные 4 сотки. Будет на 7,5 сотках вот такой замечательный домик. Обращайтесь.